Это одна из самых старых фабрик Советского Союза. И было бы все хорошо, и было бы все отлично, если бы не вот это вот сад. Вот это бич, который нас доканывает. Поселок умер полностью. Буховадина. Уничтожение. Нет. Идет поселка, Идет самое настоящее уничтожение, уничтожение поселка. 1 сентября дети пошли в школу. Такой праздник. Все, маечки, рубашечки черные пришли. Дети плачут. Посмотрите, какие мы пришли. Так що це? Це жиз? Це уничтоження народу, дітей. Лиман яром, сажа літить. Днем от так літить. Ну правильно, бо днем вони знали, ну. що хтось приїде з камерами, то ну, це так. Я дивилася, як ви в Одесі наводили порядок, як вам не дали, яку кажуть, змогу працювати. Може, ви хоч нам поможете в нашому селищі. Треба наводити порядок по почати... всій країні, а не тільки тут, але почати. Ми за вас будемо молитися, день і ніж. Я, я перше, що зроблю, я завтра поговорю з прем'єр-міністром на цю тему. Хай він що зробить. Ніхто нам не допоможе, як ви не допоможете. Хай же ви стоп, за це стоп, Я відможу, я, я, я візьмусь. Які проблеми тут були? Чому ви зараз ми не працюємо? Тамара перестав замки, сказали. Він не зміг, він зміг, він не мав кимось. Хто поміняв замки? Я була, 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 була. А для чого? А для того, щоб ви не побачили. Для того, щоб ви сюди не попали. Так що, ключ в карбан положив і уїхав? Да. Ну так. Нічого не зламалося, вперед. Наші хлопці, ми можемо ставити. Вот это есть децентрализация. Вот это потом будет рассказывать правительство, президент, что мы сегодня централизовали, как все здорово, как все хорошо. Вот, вот результат децентрализации. Первый большой результат децентрализации. Село 8 тысяч человек осталось без, осталось без медицинского пункта вообще какого-либо. В вашем селе. Смертность превышает. Два с половиной раза рождаемость. Но это не только у вас. Это большинство украинских сел. Это означает, что через несколько лет, через, может быть, 15-20 лет, в Украине будет больше пенсионеров, чем будет людей рабочего возраста. А кто будет тогда пенсионеров содержать? А кто будет страну развивать? А кто будет на этих предприятиях работать? Этих дармоедов в областной администрации надо разгонять. Вообще областные администрации не нужны, их надо упразднять. Эти деньги, которые выделяются на содержание областных администраций, надо передать в громаде. Эти деньги, которые содержатся на содержании каких-то экологических служб, просто прямо надо сказать и обязать. Или ты переходишь на другое топливо, или ты ставишь качественный фильтр, или закрываешься. И, конечно, он будет ставить когда ему некого будет давать взятки, и когда он будет делать иметь с вами, а не с какими-то экологами, которых можно купить. Децентрализация значит закрытие больниц, закрытие школ. То, что говорят, это не наши вопросы, это вопросы местной экологии, пусть громады решают. Это мы не про, мы все гроши передали. Только люди эти гроши не видят. Да, а да. где эти гроши? Где а они потеряются? Поэтому, поэтому никакая децентрализация ⁇ это полная чушь. Сначала надо децентрализовать, навести порядок, все поставить на свои места и потом уже реально людям отдать эту власть, а не местным бандитам. Сегодня одни бандиты в центре, часть... Денег поделились местными бандитами, чтобы они к ним не приставали. Да, да, И чтобы они да, да, воздержали да, подчинение. Да, да. Вот вся эта история вот децентрализации. И вот. когда они говорят, мы децентрализовали, большое достижение. Я говорю, что вы достигли? Да, у нас пенсия упала много раз, да, у нас зарплаты упали, да, у нас безработица выросла, да, у нас экология ухудшается, но мы децентрализовали. Да, что? Да. И поэтому мы тут ни при чем. Люди довольны, это люди сами сделали, мы им отдали власть. И вы в это верите, в эту чушь? Нет нет, нет, нет. Так вот я хочу сказать президенту. На этой фабрике делается также картонные коробки для, вашей, для вашего Рушена. Извините, эти конфеты стоят вам того, чтобы отравлять детей тут. Черные сажи. Отравлять людей тут, ваших земляков, соотечественников, которые поверили вам и выбирали. Неужели не, не, не ни одни конфеты в мире, не ни одни заработки из конфет, ни одни богатства, не стоит толечки того, что стоит уважение вот этих людей, ваших сограждан. Я от вас не отстану. Будь белый снег тут, будет. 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 будет обязательно. Сегодня 25 число. И мой человек пішов 25 числа 13-го года, на работу. Сюди ж на фабрику, коли працював цей, цей, пішов на роботу, сьогодні ж якраз 4 роки, і його вивезли з чорного, темного, як ото, як моя сьогодні, і його помили, покупали і вивезли, що в той час була та сажа. Коли моя дочка у червні померла, хай всі люди, хто був на похороні, її несли, поки від площі довезли до клавища. Якщо нас буде тут, тим буде більше толку. Не може одна людина, навіть сам Саакашвілі, все, все вирішити і за всіх всім допомогти. Сьогодні, приїхав до нас, Михайло, ви подивіться, де наша влада, чого її не видно, чого вона не стоїть тут з нами, де наш голова, де його зами? Для чого ми його вибирали? Я він мене чує? як підніметься сюди. Для чого ми тоді обирали цю селищну зраду? Скажіть, 35 чоловік штату, 3 мільйони йде на є, тільки на оплату їхніх зарплат, і вони намахають руками. Бо ні це не буде, бо ні це не буде. Я сказав, бо ні це не буде. А зараз нам треба його спитати. Хочемо голову спитати, скільки буде нам брехати. Томара, при... Вас турбують, ми зарплати премії і всі доплати, а на виборці начхати. Нас без закладів нема, так сказав нам голова. Zomierajcie od śpiewaju, dopóki wsem się sprawuje.